Дешевый способ утилизации отходов обернулся постоянным неприятным запахом для самих же жителей ряда улиц в Назрани. Выяснилось, кто-то вывел канализационные трубы прямо в ливневый сток, который впоследствии попадает в реку, вызывая экологическую катастрофу. Минприроды совместно с администрацией города проводит рейд, направленный на противодействие и предотвращение незаконной деятельности. Замечание экологи, министр, Еще 2 недели назад местная администрация в рамках профилактического рейда вынесла 13 предписаний всем, кто загрязняет почву и водоемы, тем самым представляя угрозу для здоровья людей. Несмотря на это, канализационные стоки продолжают течь, хотя рядом проходит линия центральной канализации. В результате участники рейда приняли решение демонтировать трубу, а нарушителям придется заплатить штраф в размере 2000 рублей. Штрафы небольшие, да, не до 5000 рублей, но я думаю, дело не в штрафах, а дело в самих жителях, которым, не знаю, там, как сказать, помягче, плевать, наверное, на окружающую среду и жителей, на соседей, которые вдыхают эти все запахи и нечистоты. Жители и сами пытались бороться с нарушителями своими силами, но отмечают все без толку. Магомед Султыгов, работник центральной мечети, не понимает, как можно такое делать рядом с таким чистым местом. Мэджик Мадия, центральный Мэджик Мадия, школа Амуги, вот жижа здесь стоит, остановилась, вот здесь вот. Оттуда она все стекает сюда, дальше она идет туда. Я не знаю, куда она идет, на коллектор, наверное, скорее всего. Надо убрать эту канализацию. Бусум на Мадивей, дала по ему ряхдыш, хамлидыш Мадивей, сун Мадивей, хак Мадивей, лорди, нарди, ценфугу. Понять и простить, видимо, этим правилом и руководствуются нарушители. При администрации Центрального округа же для таких людей создана комиссия по демонтажу незаконных канализационных труб. Раз в неделю специалисты проверяют и оставляют протокол при обнаружении нарушения. Первоначально уведомляем граждан о необходимости то, что они сами неправильно сделали, устранить за свой счет полностью. Если они это не делают, то мы, естественно, назначаем им штрафы, вот это основное. И после, если как-то уже граждане сами не собираются своими силами это делать, то уже привлекаем необходимые службы и сами это все устраняем. Оздоева, Ингушская, Кунаева и Мира. Таков список улиц на сегодня. В планах демонтировать 7 труб. Подобные рейды проводят уже 8 лет. С 2016 года прям, да, эта работа ведется. И демонтировано уже больше 100 труб с 2016 года. А на данный момент, то есть мы периодически обследуем все территории, выявляем, потом организуем мероприятия и убираем, демонтируем трубы. Минприроды совместно с администрацией города призывает жителей содействовать и сообщать о любых незаконных подключениях канализации. Это не только нарушение закона, но и угроза для окружающей среды. Такие рейды позволяют обнаружить нарушения и вовремя принять меры по их ликвидации. Амина Зязикова, Сулейман Костоев, Магаз 24.